Отопительная печь-камин «Мантфорд». Отопительная печь-камин «Мантфорд» с высоким КПД и номинальной мощностью 8 кВт, которая предназначена для обогрева жилых и общественных помещений объемом от 80 до 160 кубических метров. Печь представляет собой гнуто-сварную конструкцию из жаропрочной нержавеющей стали марки IC430, толщина корпуса 3 мм, толщина топки 4 мм. Топка футурована шамотными плитами толщиной от 20 до 30 мм. Декоративные вставки и крышка из натурального камня талькохлорид толщиной 40 мм способны накапливать тепло во время топки и отдавать его длительное время в помещение. Максимальный размер разовой закладки дров составляет 7,5 кг, время прогорания которой составляет от 2 до 5 часов в зависимости от выбранного режима горения. Подовая конструкция и трехсторонняя подача воздуха позволили добиться высокой температуры и частоты горения дров. Большое каминное огнеупорное стекло Robax позволит насладиться красотой горения живого огня. Дверка оборудована доводчиком. Тепловой конвектор в верхней части камина снимает тепло с уходящих дымовых газов и передает его в помещение. Компактные габариты и эстетичный современный внешний вид позволяют органично вписать печь в любой интерьер. Отопительная печь-камин «Мантфорд».